Максим, я видел, что люди заклеивают рот на ночь, чтобы не храпеть. Это вообще нормально? Носовое дыхание в процессе сна – это нормально. Вот. Но заклеивание рта – это неправильный путь. Нарушение носового дыхания бывает из-за того, что заложенность носа, аденоиды, искривление носовой перегородки, проблемы с прикусом. Здесь нужно найти специалиста, это или лор-врач, или стоматолог, который поможет решить эту проблему. Но заклеивание рта в процессе сна может привести к длительному апное и другим проблемам.